Сейчас большинство крымчан находятся в подвешенном состоянии. Все из-за переизбытка информации, которая поступает с экранов телевизоров и газет, утверждают психологи. Отфильтровать новости простому обывателю зачастую не удается. Данные противоречивые, построенные специально так, чтобы человек нервничал. Это целенаправленная схема воздействия на психическую деятельность человеческую. А дальше все идет по заранее спланированному сценарию, продолжают психологи. Людей охватывает неизвестность, страх и состояние эмоциональной вражды. Попадают в панику, начинают э, идти на поводу либо у одной, либо у другой стороны противоборствующей. Поэтому возникает вот такой конфликт мотивов, и люди не знают, что делать. Просто теряются в этой ситуации. Отсюда и эмоциональное напряжение, и нервные срывы, и даже сердечные приступы, рассказывают медики. Людям, особенно в пожилом возрасте, приходится обращаться за помощью к специалистам. Те говорят, предупредить печальные последствия несложно отвлекитесь на любимые занятия. Может быть, вы вышиваете крестиком или играете в шахматы. Или у вас не разобрано в квартире, начните ее разбирать. Начните ремонт или, наоборот, его заканчивайте. Отвлекитесь на банальный быт. Не надо избегать таких чудесных средств, как настойки. Там, настойки пиона, настойки боярышника. Это очень мягкие средства, сердечные. Специалисты констатируют, от эмоционального состояния родителей зачастую страдают и дети. Главное правило в этом случае – не выяснять при них отношения, не втягивать в политические дискуссии и по возможности не отпускать своих чат в места большого скопления людей. Также психологи в один голос рекомендуют крымчанам объективно оценивать происходящие события, не поддаваться на провокации, а главное – постараться искоренить все страхи, панику и излишние эмоции. Елена Бережная, Всеволод Матросов. Время новостей.